как Вовка бабушек выручил. Стихи Агнии Барто. На бульваре бабушки баюкают внучат. Поют внучатам ладушки, а малыши кричат. Расплакались две Оленьки, им жарко в летний зной. Андрей в коляске голенький, вопит, как заводной. Ладушки, ладушки, ох, устали бабушки. Ох, крикуню Ирочку нелегко унять. Что ж, опять на выручку Вовку нужно звать. Вовка, добрая душа, позабавь-ка малыша. Подошел он к бабушкам. Стал он с ними рядышком. Вдруг запрыгал и запел: «Ладушки, ладушки!» Замолчали крикуны, так они удивлены. Распевают ладушки мальчик вместо бабушки. Засмеялись сразу обе маленькие Оленьки. И Андрей не хмурит лобик, а хохочет голенький. Вовка пляшет на дорожку. Ладушки, ладушки, вот какой у нас помощник, радуются бабушки. Говорят ему: спасибо, так плясать мы не смогли бы.